Річка Сейм забруднена. тепер кажуть, що дісталася вже Дісни. І давайте так. Дісна в Україні, та, що буде забруднена? Дело в тому, що у нас сьогодні, даже у нас була інформація, що у нас мертва риба. В, в, Росі... в ну, На, на Ось... Угу. Сьогодні з'явилася мертва риба. Боже, друзі, вода ж, вона ж вся з'єднана між собою, Це не, їй не треба до. Давайте давайте. Забруднение десны. Как на Укра на, на Днепр и на его притоки? Забруднение десны. Ну видите, принимать меры будут. Быстрые меры для того, я не знаю, какие это меры, чтобы спасать. Чтобы да, чтобы этого не допустить. Специально сделано. Специально, они все специально, видите, все, что касается воды, вода и дьявол, все, что течет сюда, они будут. Її... Боже, що? я не знаю, я ж говорю, куда. Є? Є, що... Ну, если они обстріли, посмотрите, ну как они относятся к своим людям? Давайте подивимся, как цей стан воды вплине на воду, например, в трубопроводі? Трубопровода, В трубопроводах, она же делал туда. Чем можно ее чистить так гарно, Но все-таки мы пьем воду из Днепра в большинстве вариантов в этих местах. В трубопроводах. Ну понятно, что сейчас нельзя пить из трубопровода. И так до этого нельзя было пить. Ну да. Какая вода будет в трубопроводе? Ну, чего-то добавляют. Карта химических элементов очищают типа да угу. очищают вот у меня я уже об этом говорила у меня выпадают нехорошие карты там где наши вот тыл это, да. это я даже не фронт беру тыл где воинские части стоят и не обязательно воинские части там видимо есть водозабор или как это я уже проводила аналог, это наподобие того, что они сделали в Германии, отравив воду в воинской ча части НАТО или mm -hmm. Бундестага. Да. То есть вот эта опасность идет нам, тут надо четко это понимать. Вот То, тогда, тогда, да, тогда есть опасность, что это можно, Вот тогда... Сейчас мы посмотрели, нет, сейчас будут идти какие-то противодействия. Да. А если вот так локально, это же, видимо, что-то связано с водозабором, я не знаю, как они это, тогда есть опасность отравления с, ну, с летальным исходом. То есть сейчас вода, видите, сейчас вода стала. Возможно, тогда карты мы говорили, помните, когда да. опасность от воды, опасность от воды, как бы опасность от воды, разбитием дамп мы уже все пересмотрели 10 раз. Получается, видите, что они это и хорошо. они целенаправленно будут пытаться ее как-то нам а Правда, это, я сейчас, и, это сейчас, знаете, как они перешли на, перейдут вот по типу то же самое, что они делают в Европе, угу. но то же самое, как у нас путем диверсии. Вредительство, такая знаете. Да, да, вот это вот это ж конек. И причем да. по картам это у них хорошо получается, это их конек. А давайте спитаем. Мне вот цікаво, ты говоришь, что просто взяли в воду, выкинули там какие-то, ну не знаю, тонны. Давайте, что, а что они кинули в воду? Да, что... Чем они так отравили да. Сейм? Потому Чем что действительно написали, что она черная. Черная. Вот черная. Что, что они бросили? Что они такого выпустили в реку сейн? Что выпустили в реку Башня, капец. Башня. Это есть реки этой. Такое впечатление, знаете, что они туда что-то... Что-то либо же с ядеркой, либо с химическими отходами слили. А если учесть, что река Сейм и Курск – это магнитная аномалия, там очень много железа, и оно, видимо, вступает в реакцию. Господи. Потому что здесь карта химических элементов. Короче, это жах, короче, что они натворили. Ну, давайте, это же не одна область, это у нас Черниговская, Сумская, Киевская, по-любому Полтавская. Ну, давайте це... посмотрим, что ж здесь, река 7 мы можем, что как мы будем противодействовать реке 7 ну, Частично, возможно, ну, что-то они не один компонент, они что-то... Это могут быть частично как ядерные отходы, так и химические какие-то отходы. Что-то там и получилась гремучая смесь. Ну вы не знали, что ой, было пойти, чем Украину все. Ну, понятно, что они это целенаправленно делают. Целенаправленно, видите? Опять они говорят, что э, это может быть, я прошу перепрошую, сейчас я выключу. Другий ставьте лайк. Смотрите вот опять. То же самое они показывают. И такая же опасность. Они все время переключают меня на Европу, потому что, видимо, там наших много беженцев. Опасность отравления воды в Европе тоже очень высока. Я тоже так думаю, потому что они видят, что их прижали, и теперь они включают свою агентуру. Смотрите, нас, если мы... они умудрились базу Бун... НАТО, НАТО. Да, Бундестага, такие действия провести, и то здесь они прямо целенаправленно показывают. Угу. А ну, пані Лена, дивіться, була інформація, на, на, на це Рашка розповсюджувала, що вони під, під час понеділкової атаки збили літак F-16, загинув пілот. Мені це зразу розказували, що всі F-16 збили, а от наш наглядач, наглядач Алекс Алекс, це він чи вона, питає, чи правда це, чи правда знищили F-16 в понеділок? Збили F-16. Росіяни збили F-16 українських пілотів. Нет, это какой-то обман, видите? О, Семерка мечей это карта обмана. И но, это да, тоже карта, говорит, нет. Нет, ну это, это кривлевские побрехеньки. Ну да, это же кривлевские. Но теперь смотрите, что F-16, Украина может использовать наши F-16 для ударов ПРФ, РФ, заявил генерал Королевских военных сил Нидерландов Онно Ейхельсхайм. Ми це спитаємо, чи будуть ті F-16, які не дали Нідерланди Нідерла... Україні, чи будуть вони виконувати бойові завдання проти Росії? F-16 будуть виконувати бойові завдання проти Росії. Бойові завдання. Да, це є така, смотрите, да, тут однозначно, тут навіть, ну, да. Mm -hmm. Ох, Ну и що им будет? Буде. <систець> страх у них. Вот это видите, у них все это вызывает панический страх. Бо, бо все глядачі пишуть, що уже підтвердження прийшло збили. Ні, збили. F 16 збили перші. Ракети російські, але не f 16 збили, ви ж бачите. Так, да. так, да, да, да. І f 16 уже о цікаво. А давайте подивимося, чи збивав f 16 російські літаки в небі України, тому що ось прямо російська літаки... у нас залітали сюди російські самоліти? Ну, на окупованих територіях, по-любому не були. А на ну, окупірованих. F 16 сбил первый российский летак и он упал. Би повитре бил и в поветрие был. Российские пилоты в истерике. F 16 сбили э, российский самолет. F 16 сбили российский самолет. Вот. Да, они работали, да, работа тут. Подбили, сбили. Карта работы, да. Угу. Да, вот здесь, если мы говорим, то это да, правда, это с оккупированной территорией. Они... Ну, бачите, але якось. тобто їм дали... Боже, уваги. смотрите, зараз на тему цього, зараз буде в інформаційному пространстві нестись дуже багато обману. дуже, со сторони Кремля. Ну так. Да. Ха, але хай вони збивають. Тобто виходить, що Україна вже має дозвіл ракетами, які на Ф16 бити по території Росії. Правильно розумієте? Тобто, вони ну, да. сказали, що мають, і вони, да. вони сказали і ці, і ці військові. Тобто. Це ж поворот, реально, тому що не давали ж такого дозволу, що це все, не було заборонено. Тепер f 16 будуть вільно виконувати завдання по Росії чи там якісь є обмеження все одно. Обмеження є якісь. А, обмеження по-любому є, так? Да? Ну здесь да, тут є якісь обмеження. Що, обмеження по Кремлю не бить, чи що? Люди напишуть, коли на, на, на Кацапі впаде. Полетить балістика, яку Україна розробила. Так вона ж летіла вже. Баллистика на России наша. Ну что-то же мы вроде подбивали там, нет? И, и, когда испытывали вот эту ракету? Ну, давай это интересно. Давай даже давай, давай испытаем, чьи летела украинская баллистика на России уже. Украинская баллистика на, на, баллистика на ну, Нет, что-то. Интересно. Да, нет. Тут они немножко поняли, они немножко здесь эту тему закрывают нам. Что-то, видимо, есть такое, чем а, нам, так же не треба, чтобы, чтобы, мы сильно много здесь... Ну нет, ничего. Нет. Но если про это уже говорит президент, напрямую... Ну, понятно, -то, да. Про это все, все знают, я, там так скажу. Друзья, ставим лайк. Да, скажи, что там? Уйти от, ну, уйти от этой темы, поняли? Как-то уйдите от этой темы. Уйдем. Друзья, ставим лайк, где бы вы не были. Я... Прошу прості цікаві запитання. А ось, наприклад, сьогодні в Броварах Мерія заявила, що перевірили воду в Дисні, немає ніяких відхилень. Може, вже щось сделали? Давайте спитаємо: в Дисна в Україні має якісь відхилення від норми? В Дісні, Десні, є якісь там... Нет, нет, есть. Ну видите, какая-то работа ведется. Вот четко, какая-то работа ведется для того, чтобы этого не было. Причем быстро. Угу. Потому что иначе, смотрите, иначе, если не провести эту работу, будут большие проблемы и сложности. То, -то есть, на порядок будешь, да, да? Ну да, что-то типа такого. Окей, поїхали далі. Пані, пані Лена, питання: Ось люди питають про економічне бронювання. Все-таки законопроєкт є про 20 тисяч гривень як сума компромісна для економічного бронювання. Чи приймуть закон про економічне бронювання, люди можуть платити 20 тисяч гривень і не бути мобілізованими. Закон про економічне бронювання приймає В принципі, как би должны. Только щось -то там в конці можуть змінити. Mm -hmm. Привикані. Ну, щось поміняйтеся. Тобто буде, економічне бронювання буде. Так. Mm. Окей. Yeah. Okay. А ось таки про F-16, що він сам розбився. Його не підбили, а що F-16 розбився в Україні. Давайте подивимося. Тому що так довго чекали, а тут ще він розбився. Смотрите, вот какая-то, ну смотрите, какая-то манипуляция с этой историей. Это не, не так правильно, да? Да, не все так, как э, говорится. Что-то здесь в, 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 в этой информации не. не так. так да ну може їм вони хочуть підіграти росіянам, може це не так. Знаєте, щоб у них все-таки була якась, хоч якась плюшка собі, що вони щось хороше зробили. Друзі, ставимо лайк, погнали. А, це ру пише, що Росії буде важко повернути території захоплені збройних сил України. Давайте подивимося. Оце повернення все-таки будь-якому випадку і наші збройні сили кажуть, що нам нічого свого не свого не треба, але де окупація Росну пробегати повернення території Росіянами, ті, що захопили Україна, воно буде, воно буде. Так и Россия не будет возвращать территории, которые заняли украинские вооруженные силы. Россия не будет возвращать эти территории. Но это на длительный период. Так, Смотрите, так. длительный период, но это не быстрая семерка, это все-таки длительная такая карта, не быстро mm. И потом все-таки как по итогу, как переговорный процесс. Ага. То есть это будет обминута в... Да, берегу? но есть опасность того, что они, видите, они понимают эту историю, и что они хотят, чтобы ну, выдавить украинские вооруженные силы путем, путем чего? Путем, возможно, курской атомной станции, да, С событиями mm -hmm. в курской атомной станции, либо же там, не дай бог, сбросить тактическое что-то там. Ну, я не знаю, мне такое впечатление, что какие-то большие переговоры не ведутся, чтобы этого не было, честно. Щоб... давайте посмотрим. Ну, давайте посмотрим. Чи эти, какие-то сейчас перемоги? Эти безумные зде... сдерживают кто-то. Хм. Эти кремлевские сдерживают, чтобы они не ударили тактическим ядерным оружием по кусту области. Боже, это же реально может это сделать. Это, наверное, да я смотрела, что это реально. Uh, кремль. Ну, да видите, ведутся на эту тему, чтобы не было, э, чтобы они не сами по себе не долбанули. А хорошо. А Курская атомная станция. Курская атомная станция ведутся переговоры по Курской атомной станции, чтобы они не делали провокации. Видите, вот прямо, а вот здесь, видите, вот здесь вот самая большая опасность Курская атомная станция. И ну, видите, уже... О, опять подвести. те же карты, Дима, смотрите, вот помните, мы сейчас перед да. этим смотрели, я при вас же мешаю, те же самые карты. Ситуа... И еще ж вот Сэш, понимаете, несчастье, Гросси. Э, гроси. Угу. Зачем он так сказал? Да. Вот это увеличивает, это прямо ускоряет опасность какое. Но они же, видите, рукожопость их, они же хотят чуть-чуть, а может очень даже... Вучно быть. Дивіться, Гребі. виходить, да. Виходить, що ми з вами коли нам почала фонити ця Курська атомна станція, я вже не пам'ятаю, може рік тому. Давно. Да, і вона фонить, фонить, фонить. І все-таки. Я от дивіться, навіть фонила нам всім київська дамба, да, і в неї ж попала. Угу. В будь-якому угу. випадку воно тягується, тягується, і якось бах. Ну, реально бахнули. Подивимося дамбу взагалі, чи буде вона ще ну, руйнування? Ну, мені ще... давайте на сьогоднішній момент. Будуть вони целіти київську дамбу. Будто они целенькие, я сказал, вы еще. Ну, дьявол выпадает, да, опасность ей идет. Ну, прям защита идет. Тяжело мне это сделать. Угу. А, поэтому сейчас посмотрим, что будет. Вот, что будет. Ну, то, что будут целить, да? Mm -hmm. Тяжелу, ну, но я не вижу, я не вижу здесь воды. Mm -hmm. Ну да, потому что эксперты говорят, что ее нереально развивать, только с середины, там и турефакт, ядерный, практически ядерную зброю. Но я верю, что россиян зупинят. Селят... Они, селят... смотрите, они вот это то, что они целили вот это в понедельник, они да. же там раз, два, да. сколько раз они, они хотели как-то, ну какое-то место они там почему-то решили, что путем этого можно что-то сделать. Хотя бы, помните, карты показывали, что ну, Нету води, да, в такої трагічної да. ситуації. но может быть, маленькая вода. Ну, то есть, какой-то mm -hmm. витік. Они хотіли на это, но Ні. Дай бог. Друзі, ставим лайк, де б ви не були. Е і Питали про, про, про те, що про мобілізацію і зменшення віку. Давайте дивимося, чи змінять. чи спустять з 60 до 50? -ти? 60 -ти до 50. -ти. Ми зараз ще раз з питання. Наші глядачі писали запитання. Друзі, ставте лайки. Продублюйте питання про мобілізаційний вік. Чи, чи буде зниження мобілізаційного віку? Тобто, ну, типу, до якого до скільки кох будуть брати на фронт. Ну, тут треба чітко спрашувати. у Давайте так, до, 6, до 65 Піднімуть? До 65 піднімуть. Разговоры входят, но пока я не вижу этого, видите, смотрите, нет. Mm -hmm. Ну, если кто там добровольно. Окей, okay. а с Пока я не например... вижу этого. А вот с например, потолок, это 50 лет. То есть, сейчас до 60 берут, то есть, 60 уже не берут. А до... Чи спустят до 50? 50. 50 спустят. как-то карта выбора. Mm -hmm. Ну, такое может быть. Может, может меньше это, да? Да, может быть. Ну, двойка. Может быть, не всех. Тут, понимаете, тут или же что-то этому должно присутствовать. Ну, вполне может быть такое. Окей. Mm -hmm. okay. uh, сегодня день, пам... день памятника захисников Украины, 10 лет Виловайской трагедии. Давайте подивимося, От, це найбільша, ну, давайте так, це така важлива, це найбільша трагедія. От, знаєте, бувають якісь такі трагедії, поворотні, які для у всього народу дуже важливі. А, оця м, трагедія під Оловайськом, вона типу, буде найсильніша, вже вони всі, -всі найбільші трагедії позаду. Они видите, как отвечают. На сильнейшая трагедия это то, что сейчас, ну, то, что полномасштабная война, вот это на трагедия. Mm -hmm. Друзья, так, донат. Бо зараз я бачу, россияне избирают донаты на придбание черных пакетов для їхніх двухсотых. А ми давайте будемо донатити на збройні сили, на автомобілі, на репки, на дрони, на те, що допомагає перемагати. Пані Лена, дякую за прекрасний ефір. Дякую всім вам, глядачі, що були з нами. Ставте ще раз лайк. донатимо на збройні сили. Дякую всім до зустрічі. Мирної ночі. Дякую. па, -па.